Забудьте детские картинки маленькой лодки с торчащими жирафами. Библейский ковчег Ноя был колоссальным инженерным чудом. Его длина составляла 300 локтей, ширина 50, а высота 30. Это примерно 1,5 футбольных поля в длину и высота шестиэтажного дома. В нем было 3 палубы, и он мог вместить объем около 500 товарных вагонов поезда. Этого места было более чем достаточно для спасения тысяч видов животных. Ковчег был спроектирован Богом не для скорости, а для невероятной устойчивости в самых суровых волнах. Бог всегда дает идеальный план спасения для своих детей. Подпишись, если веришь, что Бог твой архитектор и защитник.